Иван Крылов, кукушка и петух. Как, милый петушок, поешь ты громко, важно, а ты, кукушечка, мой свет, как тянешь плавно и протяжно, а во всем лесу у нас такой певицы нет. Тебя, мой куманек, век слушать я готова. А ты, красавица, божусь, лишь только замолчишь, то жду я не дождусь, чтобы начала ты снова. Отколь такой берется голосок, и чистый, нежен и высок? Да вы уж родом так, собою не велички, а песни, что твой соловей. Спасибо, кум, зато по совести моей поешь ты лучше райской птички, на всех ссылаюсь в этом я. Тут воробей, случась, примолвил им: «Друзья, хоть вы охрипните, хваля друг дружку, все ваша музыка плоха». За что же, не боясь греха, кукушка хвалит петуха? За то, что хвалит он кукушку.